вами канал Тая Буркова. Сегодня я покажу своего Сережу. Я так его назвала. Он, у меня с детства уже. И вот. У него есть настоящая царапка. Она, когда мы его покупали, его глазки открываются. Ну, потому что он счастлив. Сосочка. Я сосочку взяла из ингалятора, когда я была маленькая. То есть мне ее делали вот такие ручки. Вот такие ручки. У него есть функция укол, только у него нет укол. Но почему-то там говорилось, что он может писить. Но он, меня, я ставлю ему на настоящий укол, я тренируюсь, и он у меня писится. Вот. Потому что он мягкий вот здесь, и с него вода переходит. Вот, он весь такой, я делала на него трусики. Это Сережа, его так назвала. И он, то есть, типа, такой классный. У него есть домик. Только домик я не взяла. Я взяла колясочку.